Всем привет, ребятки! Вы на канале Вовчик Топчик, и сегодня мы с вами поиграем в одну очень интересную игру под названием Метель. Я там вас спросил, сколько-то там просмотров, набрать. Вы набрали намного больше, и вот сейчас я зашел в эту игру. Наверное, Никита сейчас будет радоваться, наконец-то он снимет эту игру. Ну, вообще, я немного видосиков посмотрел, я вообще не все запомнил, поэтому надо нам как-то самим тут это. Так, что у нас? Начать игру, да? За кого играть будем? Алан, Эмили, Юджин. Перехитрите маньяка и сбегите из дома. Типа это акты. Главы, да? Ладно, давай начнем с первого, потому что нам уже Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой... там, типа, он куда-то в лес пошел. Куда-то в лес там пошел, И его там кто-то ударил, что-то типа того. Так, мы появились в клетке. Нам нужно выйти. Заперто. Конечно, управление тут немного такое неудобное. Ладно. О, что это? Отмычка. Что-то какая-то не отмычка, какая-то это. О, открой дверь. Нужно выбираться Нужно отсюда. выбираться отсюда. Как встать? Вот встать сюда. Так, елка. Так, что у нас тут? Я на всякий веревку не буду дергать. Мало ли что. Так, что у нас тут есть? Лампочки. Фигалочки. Значит, надо ящик с замком. Так. Клюжи стеклом. И что нам делать? Я не помню, что нам делать надо. Так. Погода какая-то, ладно. Кирка. Вот что-то про кирку я помню. Что-то тут надо сделать. 2013 год. На улице зима. Метель, холод. Стоп, ящик с замком. Стоп, а как мне? Я не могу сломать, что мне сделать-то надо? Так, по идее, этот злой дядя, он не придет, пока я не нашумлю, да? А что мне сделать-то надо? Я не помню уже. 2. Так, 2. 2, 3. 2, 3. И чё? 2, 3. Какой-то, код. 2, 3. Так, вот 2. Ой. 2, 3. Еще где какие циферки есть? Два, 3, и чё? Ну вот 2, окей. 2, 3, что там еще 7 было? Где-то помню, что-то там про 7 было. 2, 3, 7. Или там, там точно 7 еще было. А где еще цифры-то? На полу мушка где-нибудь. 2, 3, 7. И... вот. 2, 3, 9. 2, 3, 9. 2, 3, 9. 2, 3, 9. Так, 2, 3, 9, 7. Ладно, не буду пока ничего делать. 2, 3, 9. Еще одну цифру нужно вроде как. Ну где? Так, девятка здесь, хорошо. Еще одна цифра нужна. Только где она может быть-то? Блин, игра очень сложная, реально. 2, 3, и чё? 2, 3. Это что? Что такое?
Панель управления выключена. А ее как включить? Ну, пока ничего тут трогать не буду, но мне нужно код найти. Сопли. Так. 2, 3, 9. Да, знаешь, что попробуем с тобой вести? 2, 3, 9, 7. Нет, заткнись. Электричества нет. А что мне делать-то? Электричества нет. А я при чем? А, вот. 2, 3, 9, 5. Ну, слушайте, заткнись ты, пожалуйста. 14. Заткнись. А что я должен сделать? Что я видео снимаю, если что. Ключ за стекло. Ну-ну. Может, тут в решетке что есть? Нет. Электричество. Так, ладно. Что я должен сделать? Как электричество-то включить? Где электричество-то мне включать? Да я понял, что он за стеклом. Я помню, что-то его как-то можно было разбить. Веревка. Код 2, 3, 9, 5. Звонок. Электричество. Так. А электричество там вообще может. Электричество, да. Так, провода к току. Так. А где мне взять-то, ёкала-мана? Короче, я не понимаю. Так, ну куда-то он туда ведет, этот провод. Да погода-то ладно. Ключ от чего? Короче, я не понимаю. Короче, я... Я не знаю, как мне. Тише ты, пожалуйста, заткнись, бесишь. Что за банка какая-то? Так. Я не понимаю, что мне делать. Ну, код я нашел. Электричество надо включить. Как мне врубить электричество? Что написано? Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали. А сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осмотреть комнату. По каким-то выходу дверь была заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. Это север, запад, восток, юг. Пароль север, запад, восток, юг. А где этот пароль-то мне взять? Куда мне выводить? Север, запад, восток, юг. Ой, юг. Север, запад, восток, юг. Север, запад, восток, юг. 220 мощность? Дядь, ты сумасшедший? 220 мощность. А где надо отводить-то? Север, запад, север, запад, восток, юг. Север, запад, восток, юг. Где это водить? Ребят, простите, что я туплю, я реально не понимаю. Какой-то север, запад, восток, юг. Где мне это водить? О,
такого? Мне надо ее как-то скрыть, да? Повесь ее обратно. Север, запад, восток, юг. Я не хочу эту веревку ронять. Я помню, он заметит, нас стоком шибанет, а я не хочу. Север, запад, восток, юг. И где мне-то? Вводить. Север, запад, восток, юг. И реально извиняюсь, но я дальше не смотрел, потому что так было бы интересно, что я типа посмотрел, прохожу так. Надо самим подумать. Север, запад, восток, юг. И чё, где это водить-то, алло? Да дальше дочитаем, может там что-то будет полезное. О, так, я выбрался из клетки и начал попытки найти выход. Выход была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал, и она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной вход в комнату с лифтом. Сейчас я подписываю эту записку, после чего пытаюсь, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению. Скоро этот кошмар закончится. Пароль это север, запад, восток, юг. Где тут водить? Север, запад, восток, юг. Я реально не понимаю. Электричества нет. А это что? А вот это что? Электричества у нас нет. Конечно. Панель управления выключена. Нет электричества. А вот это что? Вот это что? Я не понимаю, что мне делать тут. Может, надо на елки найти. Ведерко пошвырять там. Это. Я помню, надо что-то тут разбить. Только как ее разбить-то я не помню. Она не разбивается. Я помню, что ее надо как-то разбить. Только я вот кликаю, она нифига не разбивается. Что очень интересно. Подсказка. Да блин. Как можно быстро набрать большую аудиторию? Способ для самых Надоели хитрых. Я уже. просто скачала приложение Япи. Оно сейчас активно развивается, и здесь можно быстро набрать большую аудиторию. Я просто выложила несколько Зачем рандомных мне видосов из это? фотопленки и Объясните даже не мне, ожидала зачем? такой активности. На меня Мне уже нужны подписалось ваши 18 Япи тысяч тупое. человек, а видосы набрали кучу просмотров. быстрее. Скачивайте, пока есть такая крутая возможность. Реклама, качай. Надоело уже на спорте. Чего, блин? Молоток. Спасибо, блин. А что дальше ты должен делать? Нет. Ой-ой. Нет. Ой-ой, друзья. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Я что-то сделал. Я сижу в клетке, я ничего не делал. Оно само. Отмычку брать-то надо, блин. Не, я не успею, все, он идет. О, дядя, не иди, пожалуйста, ко мне. Ой-ой. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Правильно, елка стоит. В принципе, уже скоро зима. Кто открыл ящик? Нет, нет, дядя, нет. Нет. Я забыл закрыть ящик. Блин. Заткнись, чучундра. Да задолбали вы со своей рекламой. Можно мне нормальное видео снять. Все заново, блин. А где отмычка? Ладно. А ты не мог как Джеки Чан, типа, рукой разбить, не? А вот. Так. Да хватит шуметь. Ключ. Так, ключ.
пила по металлу. О, тут надо что-то склеить. Так, я что-то сделал. Тихо, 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 главное веревку не уронить. Ну, сейчас. Металл. Что? Пилка по металлу. Хорошо, тогда нужно что-то дать. О, заработало! Так, подожди, какой у нас? 2, 9. Ой, 2, 3, 9, 5, да? 2, 3, 9, 5. Два, 3, 9, 5. Твою же мать! Ой. Что я сделал? Чё, я сижу? Ребята, мне кажется, я опять умру. Ой, блин, чуваки, я реально не понимаю. Все, да, сейчас такой. Стоп, а ящик не мог сам закрыться. Я же руку могу просунуть. А? Дядя Янь, пожалуйста, не надо. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто включил панель управления? Нет! Дядя, нет! Ты Как можно собака! быстро набрать большую аудиторию? Да Способ ты для самых задолбала, хитрых. Я просто реклама для скачала самых приложение Япи. хитрых. Оно сейчас активно развивается, и Блин, здесь можно ребята, быстро я набрать не большую понимаю. аудиторию. Я просто Да иди ты. Учись снимать у блогеров. Да иди ты. Я реально не понимаю, что я не так сделал. Я скоро умру, у меня кровь, чуваки. А что же мне делать-то? Чего? А как мне? Как встать-то мне? Да все заново, что ли? Ребят, я реально не понимаю, что я не так сделал. Я уже 3-й или 4-й раз уже попадаюсь ему. У меня тут больше ничего нету. Да, ребят. Ну, игра достаточно страшная. Такая, знаете, как подобие бабки Грэнни, только бабка Грэнни не такая страшная, а более мультяжная такая. А вот это уже реально прям в реальности как будто. Друзья, я дико извиняюсь, но на этом мы с вами будем заканчивать. Я реально не знаю, если я сейчас опять буду все делать, я опять, блин, умру. Поэтому, ребят, пока у нас вот такая первая серия получилась. Да, блин, откройте, выйти. Вот такая у нас серия получилась. Я реально не понимаю. Короче, ребята, первая серия была такая, знаете, пробная, чтобы понять, что тут делать надо. Короче, первое, избежать от паника. Второе, короче, тут нужно думать умом. И главное, если ты что-то сделал, надо все закрывать. Или там открывать, чтобы не было ничего подозрительного. Все. Ну еще странно то, что елка стоит, хотя это... Ну, знаете, почему елка стоит? Потому что, наверное, у них там зима, а у нас тут это. Вот. Наверное, из-за этого. Что, друзья, а мы на этом с вами будем заканчивать. Поэтому ждите второй серии, она будет довольно скоро. Может, даже завтра выйдет. Вот, поэтому вот так будем с вами заканчивать. Я просто посмотрел сейчас, и я для вас тоже буду опять тоже снимать. Будем мне с вами вместе всю ее проходить. Ну что, ребята, всем спасибо за просмотр, всем удачи и пока. И не забудьте подписаться на канал. Всем пока.